Авиарейс из Петербурга в Тамбов задержали из-за обращения пассажиров, которые пожаловались экипажу на приступ кашля у одного из их соседей в самолете. Проверка показала, что мужчина здоров, сообщили РИА Новости в городском Роспотребнадзоре. Сегодня у одного из пассажиров авиарейса в Тамбов начался приступ кашля, и другие пассажиры попросили бортпроводников, чтобы его сняли с рейса. Доктор аэропорта и сотрудник Роспотребнадзора его осмотрели, померили температуру, выяснилось, что мужчина абсолютно здоров, сказал собеседник агентства. По его словам, рейс был отправлен с задержкой порядка 20 минут. В Пулково не комментируют данную информацию. Всемирная организация здравоохранения 11 марта объявила вспышку нового коронавируса, вызывающего заболевание COVID-19, пандемией. По последним данным ВОЗ, в мире зафиксировано уже более 690 тысяч случаев заражения, более 33 тысяч человек скончались. В России выявили 2337 больных коронавирусом, 1613 из них, в Москве, 17 человек скончались, 121 выздоровел. Во многих регионах страны действует режим самоизоляции, прекращено авиа- и железнодорожное сообщение с другими государствами. Последние данные о ситуации с COVID-19 в России и мире представлены на портале Stop Coronavirus.rf.